Пещенская Ангелина, ученица 11 класса Кинель-Черкасской ГБОУ СОЖ номер 2. Марина Цветаева «Так будет». Словно тихий ребенок, обласканный тьмой, с бесконечным томлением в блуждающем взоре, ты застыл у окна в коридоре, чей-то шаг торопливый, немой. Дверь открылась. Морозного ветра струя, запах свежести, счастья, забытой тревоги. Миг молчания, и вот на пороге кто-то слабо смеется. Не я. Тень трамваев, как прежде, бежит по стене, шум оркестра внизу, осторожнее и глуше. Пусть сольются без слов наши души, ты взволнованно шепчешь, не мне. Сколько книг, мне казалось, не надо огня, так уютней. Забыла сейчас все слова я. Видят беглые тени трамвая на диване с тобой, не меня.